Добрый вечер, шановные телеглядачи. Добрый вечер, дорогие телезрители. С 5 по 17 декабря состоялся 18-й фестиваль Демократической молодежи и студенчества в Эквадорской Республике в городе Кито. Этот фестиваль был основан после Второй мировой войны как противовес фашизму на планете. На этом фестивале Украина была представлена комсомольской делегацией из 28 человек. Что запомнилось, что бы я хотел подчеркнуть? В делегации были представители комсомольских организаций всех регионов, и из западной Украины, и с юга, и с центра. Были ребята и молодые по 18, по 19 лет, что очень знаково я хочу подчеркнуть. Особенно молодежь, молодежь, ехала в Эквадор и, ну так шутили между собой, вот едем в страну Третьего мира. И когда мы туда приехали, походили по экскурсиям, пообщались с местными жителями, когда мы узнали о этой стране больше, особенно молодые люди, 18-19 лет, они были шокированы. Потому что у всех на устах банановая республика, страна Третьего мира, оказывается, в Эквадоре которая э, страна пошла по социалистическому пути. И когда общаешься с местными жителями и говоришь о прошлом Эквадора где-то еще лет 10-15, понимаете, там у людей животный страх, чтобы страна вернулась опять э, к демократии, такой, как сейчас на Украине. И а страна выбрала социалистический путь. Зарплата 700 долларов. ВВП страны на одного жителя в полтора раза выше, чем на Украине литр бензина, например, чтобы вы так по ценам посравнивали, дорогие телезрители, литр бензина меньше трех гривен. И это страна, которая тоже не имеет своих ни нефтяных, ни газовых запасов. Хлеб дешевле, молоко, продукты питания в полтора раза дешевле, зарплаты в два, в три раза выше, чем у нас. Понимаете, вот вам и страна третьего мира оказывается страна третьего мира, к сожалению, это Украина. По всем параметрам и экономическим, и другим, Украина отстает от стран и Африки, и Латинской Америки. Я уже не говорю за Азию, Юго-Восточную Азию. Все почему-то, э, как говорится, прутся в Европу. Я имею в виду э, политические элиты Украины. Но Европа ⁇ это уже даже не завтрашний день, это пока еще сегодняшний день. А Юго-Восточная Азия, Китай, Корея, Вьетнам, Лаос ⁇ это завтрашний день. И Украине нужно смотреть не сегодняшний день, не вчерашний день, а в завтрашний день. И на наш взгляд ориентироваться на развитые экономические страны Востока за востоком будущее. Европа отживает свое. И что еще хотелось сказать, особенно обратиться к молодым телезрителям. 10 тысяч только приезжих. Фестиваль проходил на территории бывшего аэродрома в самом центре столицы, в самом центре Кито. И прагматичные эквадорианцы, они сделали из этого аэродрома который находится в центре города, не высотки, а сделали национальный парк. Сейчас там высаживаются деревья, представляете, огромные территории, и будет национальный парк в центре столицы. Выступали рок-группы латиноамериканские, европейские. Кстати, хочу сказать скептикам русского языка, те, которые говорят, особенно на Украине, что русская мова – это там такая местечковый язык, это неправда, были делегации 75 стран мира, вот смотрите, был, э, сидим на круглом столе, сидят э, латыши, литовцы, чехи, грузины, молдаване, азербайджанцы, э, и, бывш, и еще там, и уже забыл, еще несколько представителей бывших советских республик. Угадайте, на каком языке мы общались. На английском? Нет. На украинском? Нет. Мы общались на русском языке. Русский язык – международный <coughs> язык. И эквадорцы, и африканцы, и европейцы прекрасно все разговаривают на русском языке. Не забывайте, что полмира училась в бывшем Советском Союзе. И русский язык, международный, это тот язык, который стоит учить, и на который стоит обратить внимание, особенно здесь у нас на Украине. Шановные телеглядачи, заканчивается 2013 год. Очень бурхливый и нестабильный. Но для нашей организации, Ленинской коммунистической спілки «Молоди Украины», он був Дуже, як то кажуть, созідательний. Ми наростили чисельність своїх прихильників зараз. В організації біля 300 громадян України молодого віку від 14 до 35 років. Ми в цьому році наростили присутність в області піонерської організації. Зараз в нас біля 100 діток, які вважають за честь бути. Піонерами і носити піонерський галстук в піонерській організації імені Володимира Ялича Леніна. В цьому році ми оздоровили 25 діток сирот в Одесі, в Молодій гвардії. Дуже багато різноманітних конкурсів для дітей, обдарованих дітей з неблагополучних сімей провела наша організація. На березі Чорного моря, на березі Азовського моря, на березі нашого потужного Дніпра ми провели швидше, сильніше конкурс такий спортивний. Наші команди комсомольські, зокрема з Нововолинська, здобули перші місця у Львові на змаганнях з пауерліфтингу. Наша організація живе і процвітає, і в майбутньому, в 2014 році, ми будемо примножувати свої здобутки та працювати на благо України. Хочу також ще звернутись до Волинян. Євроварвари в Києві зруйнували пам'ятник надбання українського народу, пам'ятник Володимиру Ілічу Леніну. Зараз триває е, збір коштів на встановлення цього пам'ятнику. Волинянами вже зібрано більше п'яти тисяч гривень. І я прошу вас, е, ці люди, яким не байдуже майбутнє України, долучайтесь до, долучайте до збору цих коштів. Е, рахунок, розрахунковий рахунок, на який ви можете перерахувати кошти. Е, періодично виходить на Шпальтах наших газет, це радянська Волинь, комуніст, робітнича газета, Київський вісник. Якщо ви не маєте змогу отримувати ці газети, ви можете в будь-який час підійти в приміщення Волинського обласного комітету комуністичної партії України, місто Луцьк, Ковальська, 1, та перерахувати кошти, зробити добровільний внесок або звернутися за телефоном 0332 70. 2-80-88, чекаем мы на вас. Сейчас очень много шумихи, все только и говорят о так называемом Евромайдане. Дорогие волыняне, дорогие граждане Украины, хочу вам донести одну вещь. Самое главное, во-первых, так называемый Евромайдан – это не вся Украина. Это кучка маргиналов, которая вышла подчеркиваю, за деньги, за еду и одежду. Вышла на Майдан и проживает там. По СТБ в новостном сюжете была история молодого парня, 19-летнего, с Ивано-Франковской области, который якобы потерялся на Майдане, и бабушка его очень хочет найти. Так вот, смотря эту передачу, миллионы жителей Украины между строк так читали эту передачу, смотря, и каждый для себя умный, здравомыслящий человек понимал. Молодой парень поехал в районный центр в училище по резке из дерева и пропал. Начинается расследование журналиста СТБ. Оказывается, в училище он не поехал, он поехал на Евромайдан. И журналисты приходят в это училище, спрашивают, как этот парень, директор говорит, это прогульщик, двоечник, троечник который не хочет учиться. В чем, как говорится, проблема Майдана? Там все безработные, можно сказать, неудачники и люди, которые в жизни не реализовались и хотят реализовать себя на каких-то мифических Майданах. Понимаете, давайте вот разберем ситуацию. Парень 19 лет, учиться не нужно. Водочка, селедочка, сигаретка, музыка, дискотека. Вот это лицо Майдана. Человек не думает, что ему нужно получить образование. Быть, он говорит, я патриот Украины. Быть патриотом Украины, это не лежать со Славутыч Мецным в палатке с сигаретой на Майдане под музыку ВВ. Быть патриотом, это быть отличником. Это быть, учиться, стать достойным членом общества, чтобы ты как гражданин Украины, принес что-то своей стране созидательное, а не лежать на грязном матрасе с перегаром. И журналисты СТБ подсчитали, миллион гривен стоит один день Майдана. Миллион гривен это, как говорится, чистыми. Это только те расходы, которые скрыть Майданутым невозможно. А те деньги, которые платятся на руки, вот даже вот этот парень из Ивано-Франковской области, 19 он же курит, там еще что-то, где он берет деньги? Пища там, я понимаю, там чай, еда, все есть, но надо же еще какие-то поточные расходы. Где он там, что грузчиком устроился? Нет, там все щедро оплачивается на деньги Евросоюза, на деньги европейцев, чтобы не было стабильности в Украине. Что я еще хочу донести вам, дорогие волыняне. Когда мы были на фестивале в Эквадоре, был круглый стол, посвященный Украине и событиям Украин, на Украине. К нам подошли делегаты из Египта, Ливии и Марокко. И во всеуслышание показали листовки, памятки, которые раздаются на Майдане участникам этого действа. Они нам показали листовки на украинском языке. И таких же шесть листовок на всех, на разных языках мира. На египетском, на ливийском, где прошли так называемые цветные революции, перевороты. Понимаете, схема накатана. Европа и Соединенные Штаты откатали схему до совершенства. И они хотели сделать, понимаете, что обидно. Украина для них это как банановая республика. Они могут здесь делать все, что хотят. Какие-то политики карликовых государств. Вот Латвия нам поможет, там Литва нам поможет. Премьер вылезла на сцену и вещает нам про европейские ценности. Вы не забывайте, та же Литва, Латвия это одна волынская область с миллионом населения. Что эта европейская страна может помочь нам в Украине, 50 практически миллионной стране. Что они нам помогут? И они позволяют... Ни Россия, ни другие страны, которые имеют иную точку зрения и политики, не позволяют себе вылазить на сцену Евромайдана и говорить всякие гнусности, всякие глупости. А европейские политики почему-то считают, они могут здесь делать все, что хотят. Почему украинцы позволяют это? Почему украинцы позволяют... Э политикам из карликовых республик вылазить на сцену и говорить все, что они посчитают нужным. Что такое Украина, самая большая страна в Европе, а что такое страны Прибалтики? Понимаете, Волынская область учит 50-миллионную страну, как ей жить. Это недопустимые вещи. Что касается Луцкого, так называемого Евромайдана. Я как общественный деятель, глава общественной организации, обращаюсь сейчас к главе областной милиции, к главе прокуратуры области, СБУ и лично губернатору. Господа чиновники, господа силовики, вся, вла вся ответственность, которая за ситуацию на Украине лежит на вас. И на волынских силовиках и чиновниках лежит ситуация на Украине, Ой, на Волыне. Если вы не восстановите власть, не будете придерживаться буквы закона, не будете э, закон применять по отношению к майданутым отморозкам, типа Майи москвич и Гузя, порядка в стране не будет и в области не будет. Давайте посмотрим хронологию событий. За отморозка Гузя и Майю-Москвич. В 2011 году они позволили себе расстращить палатку э, Антифашистского комитета. Власть молчит. Потом они разрисовали весь город. Смерть жидам, смерть москалям. Власть молчит. Потом они разбили сами воякам УПА две таблички перед 9 мая. Подчеркиваю, сами же разбили, обвинив в этом коммунистов. Следствие показало, что коммунисты и комсомольцы не имеют никакого отношения к этим событиям. Они рвут баннеры коммунистической партии, власть молчит. Господа чиновники и силовики, что нужно сделать отморозкам, гузям и майям москвич, чтобы вы отреагировали? Видите, хронология событий показывает, что породила э, штурм областной администрации, безнаказанность. Это все порождает безнаказанность. Вы ждете, пока Климчука, как Муссолини, повесят вверх ногами. Чего вы ждете? Пока вы не накажете, не дадите реальные сроки, условные сроки, лишить депутатства. Вы попробуйте, дорогие волыняне, граждане, смоделировать ситуацию, чтобы в Брюсселе или в Риме, в Европе, я имею в виду европейские страны, Толпа захватила госадминистрации э, или какие-то государственные здания. Поверьте мне, они бы уже давно сидели в тюрьме. Вспомним ситуацию в Соединенных Штатах. Оплот демократии, захвати Уолл-стрит. Вы что, не помните, что э, власть как наводила порядок в Соединенных Штатах? Разогнали за два дня. И все, тишина и спокойствие. Майдан, Майдан. И люди, которые там стоят, так называемые майданутые, они имеют право, они имеют право высказывать свою точку зрения. Вы там в своем соку в гетто закрылись среди тех палаток, барабаните в бочке, барабаньте. Но вы, понимаете, вы как гомосексуалисты. Вы во всеуслышание кричите об этом. Вы не кричите. Есть у вас своя точка зрения. Сидите в гетто, барабаньте, слушайте музыку, все. Но, извините меня, штурмовать государственные здания, захватывать их, выносить портреты президента, в этой студии мы неоднократно и песочили президента, и говорили о недостаток, и о партии власти, но, извините меня, это законно избранный президент вы можете к нему относиться как угодно. Я могу к нему относиться. Мне не все нравится в нашем президенте. Но извините меня, это легитимно выбранный президент. И штурмовать здания государственные, уничтожать государственное имущество, которое куплено за наши же деньги, это что такое? И если власть в лице силовиков, в лице губернатора, отморозков, майданутых, гузей и москвичей, майи, не посадит, не даст условки, поверьте мне, раскол Украины и нашу страну разорвет гражданская война, если не навести порядок сейчас. Мы, как граждане Украины, как общественные деятели, обращаемся к вам. Наведите порядок у нас в области. И все люди, которые причастны к штурму государственных зданий, к нарушению закона, Должні понести сотвістуючі наказання. 28 грудня в приміщенні Волинського обласного комітету компартії пройшов пленум, який підвів підсумки 2013 року. 28 грудня відбувся пленум Волинського обкому Компартії України. У його роботі взяли участь волинські комуністи та комсомольці, а також перший секретар Центрального комітету компартії України Петро Симоненко у режимі відеоселекторного зв'язку. Учасники підбили підсумки 2013 року та обговорили політичну ситуацію, що склалася в країні та області. Петро Симоненко розповів про перспективи розвитку партії на 2014 рік. Пленум засудив дії опозиції. Члени якої знищили пам'ятник Леніну в Києві. Шановні волиняни співвітчизники, Волинський обласний комітет Комуністичної партії України щиро вітає вас з Новим роком та різдвяними святами. На протязі 2013 року Волинський обласний комітет Комуністичної партії України спрямовував всі свої зусилля для поліпшення життя волинян. Наша головна робота була спрямована на конкретні справи, надручну допомогу людям, які сьогодні опинилися на. Узбіччі життя в останнім часом до нас почали звертатися не тільки малозабезпечені, малозахищені мало населення, а саме це пенсіонери та багатодітні сім'ї, але й люди середньостатистичні українці, які ніби мають і здоров'я працювати, і освіту. Але на жаль, в нас в країні сталася така ситуація, що навіть ці люди, які чесно працюють, не можуть на сьогоднішній день отримувати. Чесно, гідно зароблено кров'ю свою заробітну плату, тому що саме ця верста населення є сьогодні не менш захищена. А ті люди, тобто приватні підприємці, в яких вони працюють, на сьогодні їх захищає і прокуратура і міліція. На протязі 2013 року до нас звернулося більше 500 ошуканих громадян, яким ми комуністи, вдалося нам допомогти за допомогою партійної програми Робота, зарплата, захист. А зараз хотілося б конкретніше на справах. А саме 96 громадян вирішили разом з комуністами свої земельні питання, повернувши свою землю у власність. 253 пенсіонера добили пенсіонера добились перерахунок своїх пенсій, надавши відповідні документи, або за нашою допомогою комуністів через депутатські запити отримали їх, що дозволило отримати їм збільшену заслужену пенсію. 17 робітничих колективів та аграрних товариств повернули свої мільйонні борги. Від держави та молочних заводів, що не хотіли розраховувати з людьми на здане молоко чи іншу продукцію. 55 людей отримали адресну допомогу на лікування від депутата Волинської обласної ради Петра Григоровича Бущика. Більше тисячі жителів міста Ківерці, що письмово звернулися до волинських комуністів про допомогу захистити їх від свавілля депутатів-свободівців, які всупереч їх волі зажадали перейменування в назви вулиць. Що автоматично спричинило великі витрати ківерчан на переоформлення паперів. Комуністи виграли суд у міськради та відмінили це непопулярне рішення, повернувши гідність тисячам ківерчан. Комуністи зі своїми юристами добились перегляду кримінальної справи щодо загибелі працівника міліції під час виконання ним службових обов'язків і каліства іншого, який назавжди став прикутий до інвалідного візка і кривдник з цього ДТП зараз сидить в тюрмі. Хоча ще донедавна плюючи на людей і постраждалих і закон за допомогою покровителів влади, в кабінетах уникали покарання, хезуючи цим. Комуністи відновили справедливість і посадили вбивцю в тюрму. Головна мета Волинського обласного комітету на 2014 рік. Це допомогти ошуканим вкладникам Глорія Бут та допомогтися за любу ціну початку будівництва і завершити його саме 2014 році, щоб новий 2014 рік для цих людей став щасливим, і люди отримали свої квартири, за які вони виплатили кошти і виплакали всі свої сльози. Силами комуністичної партії України впорядкували могили воїнам радянської армії, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Діти з Волинського обласного військового ліцею отримали 24 комплекти спортивної футбольної форми від комуністів в Волині. 50 діток сирі та дітей з багатодітних родин комуністи абсолютно безкоштовно оздоровили на березі Чорного моря знаних дитячих таборах Артек та Молода Гвардія. Піонери області організували в області Тимурський Рух та допомагають похилим людям. Комуністи в Волині разом з громадянами зібрали 56 тисяч голосів волинян за проведення всеукраїнського референдуму в країні та вступу України саме до братських народів митного союзу, зміцнивши цим самим українську державу. Комуністи в Волині працювали, працюють і будуть працювати на благо українського народу та Волинян в цілому. Ми покладемо всі зусилля для того, щоб побудувати заможну, справедливу, соціалістичну Україну, де буде панувати честь, закон і гідність. Ще раз, дорогі волиняни, вас з новорічними святами, і хай Новий рік вам принесе радість і гордість за свою країну. Шановні жителі Волині, завершується 2013 рік. Кожний рік це певний етап в житті людини. Суспільства людської цивілізації для України він починався в дуже хорошій, спокійній політичній обстановці. На превеликий жаль, постійно останнього часу ці політичну обстановку зірвали. Не будемо шукати корінів причини. Але хотів би сказати головне, що будь-які важливі рішення для держави має вирішувати не Майдан, мають вирішувати не політики, а має вирішувати народ. І в проведенні референдуму комуністи бачать шлях до політичного спокою, до політичної стабільності, до розвитку нашої незалежної української держави. Наближається рік 2014 рік коня, рік, який має бути для нас, зрозуміло, що нелегким. Тому що є дуже багато проблем в економічному політичному житті, які повинні бути вирішені. І вирішені так, щоб людина праці відчувала себе комфортно в нашій українській державі. Я щиро вітаю, вас, шановні волиняни, із наступаючим новим роком. Дорогі телезрители, хотім вас поздравити з Новим Годом і Рождеством Христовим. Дай Бог вам здоровья, счастья и добра вам и вашим семьям в новом 2014 году. До побачення, шановні телеглядачі. С Новым Роком та Різдвом зустрінемось з вами уже в 2014 році. Хай вам щастить.